За дверцей находится ограничитель дров. При необходимости его можно легко извлечь, чтобы провести ревизию. Все стенки топки и пламегаситель выполнены из вермикулита. Под дверцей располагается два рычага подачи воздуха. Левый отвечает за подачу воздуха на первичный розжиг. Он через боковые стенки подает воздух через эти отверстия. Правый отвечает за подачу воздуха на вторичный дожиг. По задней стенке воздух проходит по специальному каналу и выходит через эти отверстия в верхней части топки. В верхней части топки расположен огромный канал подачи воздуха на стекло, регулируемый этим рычагом. Воздух забирается за рамкой, после чего попадает на стекло. Благодаря этой функции ваше стекло будет максимально долго оставаться чистым.